Здорово, народ. Сегодня решил снять видео. В общем, у меня появился стук какой-то в рулевой рейке. Как один из вариантов, это подтяжка рулевых карданчиков. Сейчас покажу, как это сделать. Ну, не знаю, слышно будет или нет. Где-то там. Снимать неудобно. В общем, надо снять этот усилитель, открутить два винта, и под ним будет видно. Ну, в общем, народ, снял крышку, вот эту хрень, и потянул 3 кардана. Один вот здесь, второй вот он видно, и третий, третий вон он. Вот где рука моя. Вот он вообще. Удобство, блядь. 3 карданчика подтянул. Но они расслабленные были немножко. Сейчас посмотрим, что будет дальше. В общем, что, народ, подтянул, бля, не зря подтянул. Заебись. Стук пропал. Сейчас еду, вот. Давайте заснимем. Солнце светит. Дорога такая конченая. Раньше стучало просто пиздец. Что-то, блядь, думал, там отвалится нахуй. Сейчас подтянул, все нормально. Такая хуйня была. Так что, в общем, если лишний стук в рулевой рейке, пацаны, подтягивайте карданчики. Ладно, кому видео было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.